С открытием сезона в Белом море. Сейчас, наверное, будем купаться. Я иду в кроссовках. Я иду в кроссовках, чтобы потом обуться, потому что вчера я купался на каменистом пляже и, в общем-то, пришлось надеть кроссовки. Ладно, короче, 31 октября. 31 октября в Баренцевом море. Идите, чай. А? Вода холодная? С тобой идем, Мишка? Ноябрь. Какой сегодня? Четверг, дальше? Пятница. Сегодня 5 ноября. 5 ноября. Анапа. Ну, соответственно, Черное море. В Анапе самая большая проблема — это дойти до воды опять по колено. Но вода чистейшая, людей нет, кораблей нет. Вон одна лодка рыбаков, еще один пловец и все.